І вітаємо нашу наступну гостю, політолог, кандидат філософських наук Олександра Решмеділова. Доброго вам ранку, доброго. Пані Олександру, доброго ранку. самого ранку знову ж таки з самого початку нашого ефіру обговорюємо дуже багато тем. <плес> І, от зокрема, в Україні да, от те, те, що відбувається, ілюстрація по народному, так звана бакет Челіндж. Потім важлива новина, те, що у нас будуть. Новому будуватись взаємостосунки україна НАТО, але перед тим все ж таки з огляду на все це не варто забувати про те, що у нас є е, зона проведення АТО. І е, є мінські домовленості. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсені і Він сказав, що мінські домовленості не виконуються. Далі пряма мова прем'єр-міністра України. Послухаємо і прокоментуємо, що це робить. це коли не стріляють і не вбивають. Росія, яка підписалася під 12 пунктами мінського меморандуму, зобов'язана виконувати кожен пункт. Дуже далеко від слів до діла в Росії. Тобто я можу констатувати відсутність бажання російської сторони врегульовувати конфлікт і виконувати мир, мінські домовленості. Ну так, минские домовленности мы про перспективы знато а тут не можем решить проблемы на Сходе. А, ну, смотрите, э, слова Арсения Петровича можно расценивать скорее больше как э, общение со своим избирателем на сегодняшний mm -hmm. момент, потому что его сила выступает более, ну, как бы, такую силовую позицию решения вопроса. Э, он максимально хочет показать себя... Э, контролирующим и понимающим ситуацию на сегодняшний день действительно перемирие, это когда не стреляют, но мы понимаем, что полное отсутствие огня в зоне АТО ну, реализовать почти невозможно. Ага. А, говорить о том, что, скажем так, будет полностью достигнут мир и вопрос будет закрыт в ближайшие дни. Ну, это нецелесообразно, потому что это очень сложно сделать. Мы можем смотреть, что позиция премьер-министра отличается от позиции главы государства, потому что у них разная предвыборная риторика. Если раньше мы, скажем так, до начала сентября Петр Алексеевич говорил больше о том, что все-таки война, какие-то военные действия, мы будем более активную позицию занимать. После этого началось как бы, движение в сторону мира. Mm -hmm. И давайте все решим мирно, урегулируем как бы конфликт сведем на нет. При этом мы видим, что премьер-министр все-таки занимает более активную позицию, и хочет сказать своим избирателям, потому что все-таки они разделили свой электорат, им нужно uh, занять те uh, ниши, которые у них есть, uh -huh. и разговаривать со своим избирателем на том языке, который понятен избирателю. Поэтому, мне кажется, вот такая позиция, которую мы услышали от Яценюка, она имеет место. Быть. А Шуфрич тоже поговорил с выборцами Ось. в Одессе. Так, ну и выборцы разговаривают мову, яку они понимают. Вот же так называемая народная иллюстрация в Украине набирает обертов. Напередодні в Одессе, біля облдержадміністрації, Народного депутата Нестора Шуфрича у нардепа струс мозку і закрита черепно-мозкова травма. За побиття Шуфрича міліція розпочала кримінальне провадження, і ми маємо змогу подивитися, як це відбувалося.

Дайте коридор! Ребята, ну дайте коридор! Ви в смертях! Ви вороги, сука! Дайте коридор! Ребята, ну дайте коридор! Ми ви запросили! Нестор Шофрич. Одеса, а ну, мені от, як виборцю, не зрозуміло, що це відбувається зараз, значить, така хвиля. Ну, розглядати можна в нескольких плоскостях. По-перше, я б призвала політичні сили бути дуже акуратними зі лозунгами. А і призивом до своїх избирателів. Ми зауважаємо, допустимо, у той же радикальній партії Лшка, а лозунг візьмемо Техновила. Mm -hmm. Ну, давайте серйозно. Якщо хтось-небудь додумається взяти все-таки, ну, Віла і взяти кого-то на них будет совершенно, ну, это будет э, как бы совершенно форс-мажор. И дай бог, чтобы его никогда не было. Но политические силы должны нести ответственность за те лозунги, которые они говорят, и за те призывы, которые они говорят. Возьмет ли хоть одна сила на себя ответственность за то, что она э, говорит, потом они скажут, а мы имели mm -hmm. ну, в виду совершенно другие вещи, это была метафора, э, символизм и все прочее. Э, поэтому я бы призвала и политические силы, и их избирателей э, как бы поднимать э, те символические характеры в этих лозунгах и не э, действовать настолько радикально. Хотя мы видим, что, допустим, если э, брать президентскую кампанию, была волна обливать всех зеленкой. Да? Ну, то есть uh -huh. людям нужно э, куда-то свою энергию uh -huh. девать. Э, тот же самый э, челлендж, который идет с мусорными э, баками, он тоже направлен на то, чтобы показать, Политикам, что э, есть несогласие, да, или их позиция не одобряется. Но когда это уже переходит в мордобой, это уже совершенно другая статья. Э, Поэтому давайте действовать в правовом поле, все же. Понимать, что если вы нарушаете закон, независимо от того, согласны вы с позицией политика, не согласны. Если вы наносите ему увечья, вы да, за это будете отвечать. Вопрос в том, даже по ситуации с Нешатаром Шатаром Шуфричем, будут ли заведены криминальные дела, будет ли идти разбирательство. Насколько все-таки на сегодняшний день будет снята вот эта вот граница вседозволенности. Потому что сегодня мы, ну, сначала бросаем мусорные баки, деремся, что мы будем делать дальше, да. И смотреть, э, это просто волна недовольствия и несогласия, или это уже нарастающий бунт. Mm -hmm. Вот э, грань очень-очень-очень хлипкая, поэтому я бы старалась э, и просила бы, все стороны держать себя в руках, потому что когда нарастает накал, обязательно где-то будет выход. И то, тот момент, что мы смотрим новости и видим сзади 3-4-5 драк в разных э, э, государственных учреждениях, но это совершенно не европейское государство, не те ценности, к которым мы идем. Иллюстрация должна быть правовой, должен быть прописан механизм, должны быть четко определены границы, э, лица, э, области, в которых она будет okay, проводить. Сам... Анархия, мать порядка, поэтому мы как бы. Ну, ну, к этому призывать я считаю неправильно. Поэтому давайте действовать все-таки цивилизованно в рамках правового поля. Стараться хотя бы, по крайней мере. Ну, плюс до того, це удар по іміджу України, враховуючи картинку, яку ми отримуємо ну, на виході конечно. в іноземних змі, хотілося б повернутися до теми НАТО, адже сьогодні вступає а, до своєї роботи новий генеральний секретар НАТО, і хочеться почути вашу думку. А враховуючи те, що ми маємо продовження загострення ситуації в зоні АТО, а які будуть дії НАТО, якщо в подальшому війська військова сила буде застосовуватися для зміни кордонів держав. і чи зміниться відношення НАТО до Росії? Адже ми пам'ятаємо, що Росія до конфлікту в Україні теж була партнером НАТО. От як буде врегулюватися врегульовуватися ця ситуація на подальшому ну, заправлення нового генсека? Нет. Новий генсек збирається на п'ять лет, Ми понімаємо, да то тобто Столпенберг буде. очень мягко вводить какие-то либо нововведения. Риторика будет меняться крайне аккуратно. Резких изменений риторики ожидать, я думаю, ну, не стоит. То, что с представителем Норвегии Россия старалась наладить диалог уже давно и максимально пыталась показать точно так в СМИ картинку о том, что к ним относятся более лояльно. Моя позиция, что НАТО не будет менять риторику на 180 градусов. Uh -huh. Они настолько консервативная организация, настолько тяжело принимающие решения и изменения какого-либо вектора, и вообще изменения хотя бы на полбуквы, на полтона свою позицию, что резких изменений, особенно даже в начале срока, ну, точно ожидать не стоит. По крайней мере, как мы знаем, любая, как бы, конденция, ну, она имеет как бы, начало да, развитие. Ну, то есть, если мы говорили, что он занимает свою должность уже 3-4 года окреп, э, чувствует всю полноту, полномочия и власти, тогда можно было почему-то. В начале срока, но ну, этого точно, особенно ну, первыми шагами, это не будет. Во-вторых, я совершенно как бы, не согласна с предыдущим э, оратором, который говорил о том, что нас ждут, нам нужно определяться, с НАТО. да, не ждут нас с НАТО. Поэтому четко нужно понимать, что чисто юридически Украина в НАТО попасть не может. У нас есть территориальные претензии, да, у нас не решен вопрос с Крымом. Ни один политик не возьмет на себя... Ответственность за то, чтобы отказаться полностью от Крыма и, и закрыть этот вопрос территориальными претензиями. Если возьмет, тогда и вопрос НАТО будет решаться. И мы смотрели бюджет, который ну, НАТО принимал, ну, нету ни расширения. Слишком много за последние, вот пять лет перед этим, расширилось очень сильно НАТО. Да? То есть ну, они не настроены на то, чтобы видеть новых членов. И пока я бы снимала розовые очки в направлении НАТО. Да, сотрудничество, да, какие-то программы, но ожидать, что с распространенными объятиями завтра такого не будет. Дякую вам. У нас У нас в студії була Олександра Решмеділова, політолог, кандидат філософських наук. Дякую вам за розмову. Приходьте ще це канал 112 Україна. Знайте більше, не забувайте про те, що ви можете протягом цілого дня відслідковувати інформаційний потік. Для цього створено наш. Інтернет ресурси 112.ua. Ну а я, Антон Середа, і моя партнер Ксенія Смірнова. Будемо з вами прощатись до завтрашнього ранку. І доброго дня вам вже скажуть Вірета Трикова та Василь Голованов. І їх перший гість Давід Маргані. it ті спеці... спеціалісти будуть... будуть говорити про введення електронних державних закупівель. Отже, до завтра. А зараз новини номер один.